Азис.ави. Класс безопасный. Распространение служебная запись. Первое упоминание. Данные засекречены. Видео представляет собой допрос мужчины с южной внешностью, который находится в специальной комнате. Его всего трясет, а в глазах застыл ужас. На грязном полу рядом с табуреткой, на которой сидит мужчина, можно заметить пустой шприц. По всему видимости, ему в горле сильнодействующий препарат. Перед допросом перевод с арабского. Ваше имя? Азис. Скажите, что произошло, Азис? Меня выкрали прямо из дома посреди ночи. Очнулся в камере. Мне было страшно, хотя я не знаю, что настоящий ужас еще впереди. Он закрывает лицо руками и начинает рыдать. Азис, успокойтесь. Рассказывайте дальше. Еще минуту мужчина рыдает, а после продолжает говорить. Я осмотрел место своего заключения. В камере не было окон. Здесь царила сырость и полумрак, однако стена представляет собой решетку, сквозь которую был виден длинный широкий коридор, освещенный тусклыми лампочками. Часть света проникала сюда. По ту сторону заметил еще несколько камер, все пустые. На пол было брошено 2 грязных матраса. В углу находилась дыра, предназначена для отходов. Из стеной трубы капала вода. Пластиковую бутылку, стоящую на полу, я понимал, что нахожусь в подземелье, что-то чуть выше ада. Примечание, наиболее близкий перевод. Дверь него находилась прямо в моей квартире. Он захотал в комнату, бежало 2 человека, судя по белым халатам, врачи. Их лица не удалось определить, так как лица были закрыты масками. Они вкололи еще одну порцию сильнодействующего препарата и ушли. Мужчина успокаивается. Азис. Он вздрагивает. Вы остановились на двери. Да, дверь. Ее я заметил не сразу, но она была ключом ко всему. Туда я не понимал этого. У нее не было ни ручки, ни замка, и ни петель. Я не мог понять, как она открывается. Туда это казалось странным. Сама дверь была металлическая, с окошком в виде решетки. Я подошел поближе, но мне не удалось разглядеть соседнее помещение из-за заслонки, прямо с прутьями. Мне показалось, что кто-то вздохнул там. Стал прислушиваться, но больше ничего не услышал. Мне захотелось кричать. И вы кричали? Да, я кричал до хрипоты, но никто не отзывался. Возникло чувство, что кроме меня из живых на этом свете нет никого. Что было дальше? Я сел на матрас и стал читать молитву. После лег спать. Мне снился кошмар, что я в камере не один и не человек, а жуткая адская тварь. Примечание наиболее близкий перевод. Я стал кричать и проснулся с этим криком. Никого. Камера пуста. Он замолчал, взгляд остекленел и уставился в одну точку. Азис? Азис? Не знаю, сколько я провел в этой камере, возможно, несколько часов или дней. Мне кидали еду сквозь дыру в потолке, кидали шакалу людей. Я вообще не видел, поэтому, когда мне послышались разговоры, их ходьба из коридора
понимание, что это галлюцинация, пришло не сразу. Тогда я наивно полагал, что меня наконец отпустят, что это недоразумение. Какой я был глупец. Он вновь закрыл лицо руками и зарыдал. «Соберитесь, Асис, вы видите, мужчина? Я никто, оно все из меня». Высосала сквозь слезы, произносит мужчина. «Успокойтесь и продолжайте. Эти люди были солдатами, они повели меня в камеру Ахмеда. Его также и меня выкрали прямо из дома. Я кричал им, чтобы меня выпустили. Один солдат подошел ко мне и дал прикладом по руке. Не помню, сколько я был без сознания, но когда я проснулся, увидел Ахмеда, мы познакомились и стали думать, как выбраться отсюда. Но чем дальше мы думали, чем больше понимали, что это невозможно. Какое-то время я с Ахмедом лег существование в этой камере. Он тоже заметил эту дверь, и так как и меня показалось ему странной. Было такое ощущение, что за ней кто-то был. Однажды мы проснулись и с удивлением обнаружили, что странная дверь исчезла. Примечание, скорее всего, дверь отъехала в стену. На ее месте была пустой дверной проем в соседнее помещение. Мы думали, что это такая же камера, как и наша. Но это было не так. Нашему взору предстало темное помещение без окон от коридора. Все отделяла глухая стена. Единственным входом был тот, в котором мы стояли. Это было странно. А потом мы увидели его. Он замолчал и опустил голову. Дальше. Мужчина поднял голову, он лежал лицом к стене. Мы думали, что это еще один бедняга. Стали кричать ему, но он не отзывался. Ахмед подошел к нему ближе, сел на корточки и потряс его за плечо. Внезапно он вскочил и выбежал из темной камеры. Я последовал за Ахмедом. Он забился в угол, закрыл голову руками и что-то забормотал. Я обернулся и увидел дверь на прежнем месте. Мне стало страшно. Ахмед продолжал что-то бормотать. Забившийся в угол, я ничего не мог разобрать. На мои слова он не реагировал. От прикосновения отбивался и начинал плакать. И визжать, как ребенок. Я решил оставить его в покое. Я не могу, Азиз. Что было дальше? Я заснул, а когда проснулся, то увидел, что Ахмед все еще сидел в углу и что-то бормотал. Он не спал, ничего не ел, мне было очень страшно за него. Из себя, что же такое он увидел в темной камере. Мой матрас был ближе к ней, но я спал на постели Ахмеда. Он все равно ей не пользовался, а мне хотелось быть как можно дальше от двери. Что было дальше? Один раз Ахмед подбежал к этой двери и стал колотить в нее кулаками и что-то кричать. Я кое-как отошел от него
утащил его. Он опять сел в углу и стал что-то бормотать. Что случилось в последний день? Нет, я не буду об этом говорить. Мужчина упал на пол и стал рыдать. В комнату вбежали врачи и вкололи ему еще успокоительного. После ушли. Азис, это очень важная часть. Вы понимаете? Мужчина кое-как встал и блюхнулся на табуретку. Да, помню. Но так рассказывать. Мужчина стал тяжело дышать, лицо извелось нервным тиком. Его стало трясти, он продолжил дрожать. Дрожжим голосом я сидел и молился. Ахмед находился в углу и бормотал. Я услышал скрип, дверь опять пропала. Я потряс головой, надеясь, что это всего лишь сон. Или мне привиделось. К ужасу мне стало понятно, что это произошло на самом деле. Я не знал, что делать, и поэтому просто отполз в угол, из которого не было видно дверного проема. Меня трясло от страха. Я стал сильно молиться. Ахмед повернул голову в сторону проем и стал смотреть, как будто кто-то там увидел. Меня парализовало страхом. Ахмед встал и стал показывать пальцем в дверной проем, громко хохоча. Я же не мог пошевелиться. Он подошел с той стороны к дверному проему, еще шаг, и эта дверь. Тварь. Примечание на более близкий перевод. Окажется в нашей с Ахмедом камере, я не мог вдохнуть от страха, но Ахмеду не было страшно. Он продолжал хохотать, сделал несколько шагов вперед, и тут он вскрикнул и повернулся в мою сторону. Я с ужасом увидел, что у него не было глаз. Вместо них зияли две черные дыры, из которых сочилась кровь. Ахмед упал, а я стал ждать, когда он придет за мной. Но ничего не происходило. Через какое-то время собрал волю в кулаки и на четвереньках подполз ближе к дверному проему и посмотрел. Там опять была дверь. Это меня немного успокоило. Я, хватаясь за стену, поднялся на ноги. Труп Ахмеда лежал лицом вниз. Я не знал, что мне делать, и тут мне попалась на глаз, что заслонка, которая закрывала окошко в соседнюю камеру, открыта. Хоть и было страшно, но любопытство взяло верх. Я осторожно подошел ближе. Я заглянул, но ничего не увидел. Там было очень темно, но тут я увидел глаза Ахмеда. Он лежал тут, а его глаза были там. Они смотрели на меня. Больше ничего не помню. Мужчина опять упал на пол и стал рыдать. Я хочу туда. Пожалуйста, не возвращайте меня туда. Я все для вас делаю, все, что просите. Вы же понимаете, Азис, что это не наша компетентность. Нет, прошу вас. В камеру зашли два солдата и стали вытаскивать мужчину наружу. Под конец записи можно услышать его крик: убейте меня сейчас!»